есть полная уверенность о том, что завод будет работать и работать с прибылью. И мы с этой точки зрения это достаточно оптимистично смотрим. То, что касается любого строительного завода, хочу сказать о том, что хорошая тоже динамика у нас будет. Несмотря на то, что уволилось несколько десятков людей последние несколько месяцев, но это, так сказать, не оптимизация определенная. Оптимизация меняет, меняется, в том числе охрана. Сейчас будет охраной заниматься милиция. Хорошие контракты заключили с Китаем, с Израилем. Украина, Россия вернулась, по сути дела, является заказчиком. Многие из вас, кто есть, работают 2-3 дня, да, работали до последнего времени, а сейчас во всяком случае, то, что мне докладывает руководитель Шаломицкий, что и в субботу иногда приходится выходить на работу. То есть это говорит о том, что да, ну и по плану реструктуризации, я думаю о том, что мы, завод, контракты есть, закупается хорошая измерительная техника. Я посмотрел. Конечно, было бы еще добавить, ну посмотрим. Я имею в виду, это чисто убирается в количество денег я думаю, через 2-3 месяца можно будет возможность и дальше закупать. Потому что новая современная измерительная техника дает возможность выполнять контракты уже на более серьезном уровне. Но динамика хорошая. Динамика хорошая. На 15% увеличилась заработная плата, правильно? У кого? По докладу. У кого? На 15%. Ну, То, что руководители докладывают. Ну, мы сейчас посмотрим. Поэтому я думаю, что во всяком случае два больших вот этих предприятия, особенно строительные, будут у вас, ну, скажем так, там и по количеству людей больше тысяч человек работает. И по заказам я думаю, что будет хорошая такая, внятная работа на... Возрождение этого предприятия.